Дорогие друзья, сегодня в вашей школе, и моей в том числе, в школе имени Репина, в этой замечательной, прекрасной галерее, светлой и уютной, я открываю свою персональную выставку. Я желаю всем, чтобы какой бы путь вы ни выбрали в своей жизни, как бы ваша жизнь ни сложилась, чтобы это было удачливо, чтобы это было успешно, и чтобы вы никогда ничего не боялись, верили в себя. Потому что наверняка многие из вас станут прекрасными, успешными художниками. И вы знаете, хорошему ведь художнику места в истории искусств всегда хватит. Когда я училась в этой школе, мне всегда казалось, что жизнь художника — это время препровождения в мастерской в основном. Мастерская, дом, работа. Но когда я стала работать в этом направлении, я стала путешествовать. Моя жизнь очень сильно изменилась. Мои путешествия связаны непосредственно с искусством. Это арт-симпозиумы, всевозможные пленэры, которые позволяют развивать ваш круг, ваш обзор. Вы общаетесь с другими художниками, это обмен опытом. Это очень интересно и увлекательно. Я всем желаю вам, чтобы вы обязательно расширяли свои границы, и у вас будут возможности ваши расширяться, и как творцов, как художников, и просто ваши личные впечатления, которые будете получать, вы будете наполняться этим, и потом это будет выходить в хороший продукт, хорошее произведение искусства. Вот сзади меня работа, которую я писала по впечатлениям моей поездки в Брюгге, это Бельгия. Это была увлекательная поездка, и многие из этих работ, пленэрные этюды, которые я писала по своим впечатлениям из натуры непосредственно. И я хочу вам пожелать, ребята, чтобы вы любили то, что вы делаете, потому что если вы это любите, вы наполняете энергией работу, энергетикой своей, и это обязательно идет отдача. Отдача вашим зрителям, вашим почитателям вашего творчества. Поздравляю всех еще раз с Днем художника, с нашим профессиональным праздником, и желаю вам всем вдохновения на ваши новые творческие свершения.